Вас замучил кашель, и вы не знаете, что делать? Держите проверенный лайфхак. Итак, берем лучок, режем его произвольно на полукольца. Сотейник на плиту, отправляем наш весь лук. Заливаем все это дело 300-350 мл молочка, доводим до кипения и на маленьком огне кипятим еще 2 минуты. Теперь берем стакан, остудили, это все дело процедили, стараясь по максимуму достать сок из лука. Теперь немаловажно, мед гречишный, хорошая чайная ложка. Опускаем все дело в стакан, перемешиваем. Теперь пьем перед сном вечером и утром натощак. Ваши легкие, я вам скажу спасибо, а я вам желаю мира, здоровья и добра.